Ну и еще одна команда поборется за 5 баллов э, в максимум в этом конкурсе. Команда КВН Тутти Фрути Киев. Для начала, случай в офисе футбольного клуба «Динамо Киев» после выборов. Здравствуйте, вы Игорь суркис Да. Я Наталья Королевская, у меня возврат. А что вам не подходит? Ну он бы Друзья, Выпускник встретил свою учительницу по музыке. Женечка, привет, ты так подрос. Как твои дела, как твоя учеба? А вы вообще кто? Ты что, меня не узнал? Нет. А так? О, Олья Петровна, здрасте, здрасте. Когда мама убирает у вас в комнате, может произойти и такое. Так, сына, Я в тебе диск знайшла. Що це за диск? Це фільм. Який ще фільм? Люді X. X, X, X. Так 3D. Так, щоб цієї гадості у нас дома не було. Висловий мусорник. Вообще-то у нас в доме отец за мусор отвечает. Друзья, такое должно про было произойти рано или поздно. За я пришел забрать свой миллион. Какой миллион? Я первый беременный мужик. В смысле? Ну там кто-то есть. У вас обычное пивное пузо. Какое пивное? я как узнал, что я беременный, я бросил пить и курить. Да чего ты такой нервный? Потому что я беременный. Хорошо, допустим, с кем у вас был секс? О, тут проблема, да, тут, конечно. Проблема. Друзья, в преддверии выбора многие студенты подрабатывают на агитационных участках. И там происходит такое. Голосуйте за коммуниста. О, Женька, привет! Как дела? Как сам? Что, сегодня пятница, может ульем? Тихо, тихо, меня проверяют. А, так это, приходи ко мне на избирательный участок. А что, можно? Ну да, наблюдатели уехали. А что делать будем? Ну вот так поголосуем. Только по одному голосу и все. Так, стоп. Наш 18-ти нет. По закону голосовать нельзя. Ну попросим Колю с третьего подъезда принесет нам пару бюллетеней, я так с седьмого класса голосую. Слышишь, а ты девочек сагитировал. Сагитировал. Так что будешь ехать ко мне, зайдешь в аптеку, купишь пачку депутатов. Хорошо. а мы так только поголосуем или законы принимать будем Нет, принимать ничего согласен. не согласен Тут же... друзья а у нас шоу финал шоу битва экстрасенсов добрый вечер друзья мы приветствуем вас на финале шоу битва экстрасенсов и сегодня у нас участвуют экстрасенсы из норвегии и ясновидящие из украины И для начала представьтесь. Здравствуйте, я Николас. Мои экстрасенсорные способности появились 20 лет назад. Я Галина Тимофеевна, и я уже 40 ходил, сижу под подъездом и все про всех знаю. Скажите, а что именно привело вас к нам на шоу? Абсолютная уверенность в том, что я выиграю, так как я наследственный маг уже в седьмом поколении. Я решила проверить слова своего зятя, который все время говорит, что ведьма. Скажите, а какая ваша экстрасенсорная фишка? <связать> Знаете, я могу видеть человека, так сказать, насквозь. <связать> не в этом смысле. Я ваша лота не узнаю, отвернись! Лена Трофимовна, успокойтесь. У нас следующий вопрос. Скажите, а вы разбираетесь в хиромантии? Конечно же, по руке я могу сказать абсолютно все о человеке. А вы умеете читать по руке? По руке не умею, не умею по спине читать. С... В смысле? Ну, два купола, две котки, три купола, три котки. Я этим бандитом сразу бачу. Ну что ж, пора перейти к конкурсу. Перед вами две шкатулки. Одна из них пустая. И тот, кто выберет пустую шкатулку, проиграл. Приступайте. <свес> Я лучшую выбираю. Но это пустая шкатулка. Вы проиграли. Ну ничего, зато приехала, поучаствовала. Леша, Леша, привет, Леша, свиньи-переказы. Тут хорошо, зустрели, нагодували, даже лучше, чем на луто до встречи в следующем сезоне. Друзья, и в завершении не так давно был день учителя, и нам кажется, что кое-кого забыли. Поэтому мы хотели бы восстановить справедливость и от имени всех черепашек ниндзя поздравить учителя сплинтера. Команда команд тучи в руки, спасибо.